Вот снимитесь, в планах там все написано, неужели мы не знаем, что поехало 11 э, олимпийцев и будут участвовать э, в олимпийских играх, начиная с, с сегодняшнего дня, по сути, завтрашнего дня и по 21 -й. Ну, вы знаете, у каждого спортсмена есть централизованная подготовка. Она определяет Министерство молодежи и спорта соответствующими федерациями и Национальным олимпийским комитетом. То есть каждый вид спорта подбирал те условия, которые были более приемлемые по отношению к Олимпийским играм в рио Ну, я хочу сказать, вопросы профессиональные, но э -э -э в одних спортсменов проходила подготовка 8 лет, в других 4 года. То есть все наше определяется олимпийскими циклами. И поэтому есть своеобразные подготовительные, переходные, соревновательные периоды. Поэтому в данном случае каждый подбирал так подготовку, чтобы на старты в рио де это, подойти на самом высоком уровне, то есть на пике своей формы. Я думаю, на бигфорде написано «Олимпийский перебор» вы знаете, на олимпийской сборной можно пожелать, она уже все определенные наши будут участвовать. Мы большей части хотим сегодняшним нашим мероприятием привлечь еще более внимание населения, детей, родителей, тренеров к этому вопросу. Потому что само участие в Олимпийских играх это же непростой вопрос. Это годы подготовки и годы бессонных ночей, переезда и так далее. Это непростой как бы сам вопрос, но в данном случае. В случае я могу сказать, что мы находимся в лидерах по количеству спортсменов, которые будут участвовать в Олимпийских играх.